Приглашаем отдохнуть. Уважаемые гости города Сочи, приглашаем вас остановиться в нашей студии, которая находится в районе пансионата Нева и пляжа Альбатрос. Здесь есть все для комфортного пребывания. Удобный диван раскладывается в просторную двуспальную ровную кровать, спина просто отдыхает. Поют птицы, тишина. Здесь вы найдете просторный шкаф для своих вещей, много посуды, техники и много мелочей, которые сделают вашу жизнь комфортной. Мы искренне надеемся, что ваше пребывание в нашей квартире оставит у вас только приятные воспоминания, и вам захочется вернуться к нам еще. Ждем вас!